Приветствую вас, зрители канала Печи из камня. Продолжаем наш дневник. Сегодня 3 марта 2023 года. И на проекте голландский кухонный очаг против печного комплекса у нас уже произошли следующие события. Деревянный столб, который у нас очень близко к огню оказался, но поскольку мы встраивали уже в существующее строение, мы приноравливали камин кухонный. Поэтому несущий столб, он оказался близко к огню, и было принято решение защитить его войлоком, алюминиевой фольгой и кирпичной кладкой. Декорирована она шунгитовой плитой и будет отделана еще декоративной плиткой. Дальше что у нас? Ниша под тандыр, где поддувало тандырное, оформлена шунгитовой каменной вставочкой. Поддувало вот здесь штатно закрывается. Тандыр и настил чугунный обложили шунгитовой плитой, которая у заказчика была в достатке, но мы ее вот так выровняли, подшлифовали. Здесь она ляжет на раствор, поэтому она будет в одном уровне с чугунным настилом. Русскую печку протопили сегодня. Вот, ну, вела она себя более-менее прекрасно. Все уходило в япончу, вот эту япончу побелили. Но это пока в черне. Дальше какие еще декоративные работы? Мы, согласовав с заказчиком, положили еще шунгитовую плиту поверх кирпичного карниза и оштукатурили белой штукатуркой дымовой шатер и дымоход. Вокруг дымохода примыкание деревяшки к дымоходу мы отделали латунным порожком. Он достаточно хорошо будет себя вести, латунь долговечный материал, блестеть долго будет. Подписывайтесь на канал, чтобы следить за нашими новостями, нажимайте колокольчик. Благодарю за внимание.